Сегодня мы решили продиагностировать за 160 евро, что у меня гремит. Первая диагностика — это подвески. Нужно открутить вот эти два болта и вот эти два болта. Прокатиться. Если звон не проходит, значит шумит вот этот вот подвесной подшипник. Значит, смотрите, как он шумит. Вот такой он шум издает. Он прошел 400 с лишним тысяч. И делает такой вот огромный звук. И также мы можем наблюдать, что здесь опять течет все сальники, вот, которые они меняли. И с этой стороны, и с этой стороны. Все, вся полуось сырая. И вот этот промежуточный вал, никто о нем не знает. Он, то есть полуось заканчивается здесь, а дальше идет этот вал. Так что я думаю, не надо диагностировать. Сейчас запишем на английском.